Утка осталась жива, селезень погиб. Вперед, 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 вперед. Видишь? Смотри, смотри. Вперед, вперед, вперед. Давай. Она просто ее не видит. Она увидела бы, она зашла бы. Иди сюда ко мне. Иди сюда. Вон. Вон. Давай. Вон, видишь? Вон. Давай. Вон. Давай. Вон. Давай. Вон. Блин, не видит. Вон. Палку нужно ему кинуть быстро. Вон. Давай. Еще палку надо. Молодец, родной, давай. Ах ты мой молодчина. Вот такая собака должна быть, чтобы или ледяную воду заходила. А всего ему года 3 месяца. Первую утку она подала мне 8 месяцев. Бывают собаки для интерьера, а бывают собаки охотничьи, настоящие. А вот она и есть настоящая. 10 месяцев я с ним уже кабана брал. Ай, молодец, родной. Ай, молодец, давай. Ай, молодец. На, потрепли его. Давай. На, неси, давай. Давай. Вот так она должна работать, хорошая собака. А с виду на элитную не тянет. Молодец. Я рад за него. Молодец собака. Что, поймал, да? Вытащила?